у тебя такая улыбка, что я пропал. Да, я помню восход в Каире, закат в Перу, но такого сияния, кажется, не встречал. Можно я у минорных дождей тебя отберу и вручу Катманду, балдахин и цветной Непал, гималайский хребет и простуженный Эверест? Я назвал бы тобой. Ты планета, страна, столица. Ты прекраснее Шивы, Ярила и всех божеств. И поэтому я бы хотел на тебя молиться. Кока-кола в железной банке, сухой инжир, километры дорог и извилистый серпантин. Я не знаю, зачем создавался рельефный мир, но я точно в него пришел, чтоб тебя найти, чтобы видеть, как ты идешь по сырой траве, как шнуруешь тряпичные кеды и держишь фотик, как ветра заплетают венок на твоей голове. Я тебя рисовал бы словами в пустом блокноте. У тебя такая улыбка, что Ганг и Нил отреклись бы от титула древней святой реки. Я бы так восхищенно изгибы твои любил, что и тень бы не тронул твоей загорелой руки. У меня за душой ни дирхамов, ни рупий и ни рублей. У меня за душой бег волны и покорность леса. Но когда ты смеешься, все клады Карибских морей не имеют значения и не имеют веса. Да, я слышал соборы Франции, Сакрикер, и в Италии шел по следам виртуозной скрипки. Целовал лед Байкала и берег Онежских озер. Ничего, ничего я не встретил прекраснее той улыбки.